Что за пидор? Слышь, залупа. Ты сейчас пойдешь домой и никогда больше сюда не вернешься. О, я так и думал, пидорок. Педики. А еще я твою маму в жопу ебал. Просто к сведению. Бунзел, торговый центр. Бунзел, бьяч. Бунзел, бунзел. Бунзел, бьяч. Бунзел нахрен, бойцы бунзела. Чё за пидор? Отпад новой пацаны Нитро. Ебать шлюх и никогда больше не работать. Хочу ебать шлюх и никогда больше не работать. Только ебать шлюх и никогда больше не работать. Ну, значит, полицаи начали в нас стрелять. Полицаи! И она стояла с голой писькой. Такой огромный. Ты что там про Мануэла говоришь? Мне показалось, она была голой. Шлюха! Рикерт с Мануэлой были там, и она снова была голой. Ну и Рикерт оттарабанил ее вот так. Целка! Ебись! Ну что ж ты не трахался? Че, я не прав? Мы уже 13 недель вместе, а мне только пальцем разрешаешь. Сифачок! Слышь, чмо! Ну-ка не лезь в мои наггетсы, чмо! Тупорылое чмо! Чувак, ты спятил, чмо? Ну и чё, чувак? Все равно это не мой велик. Я его сперу одного чмошника. И чё он сделал? Да хрена лысого он сделал. Ну сижу я, знаешь, в кустах, смотрю, как он едет. И тут так выпрыгнул! Пошли в жопу отсюда! У меня на лице за вас ожог, пидорасы! Валите вашу мать! Вставляет нереально! Долбоёб! Хочу ебать шлюх и никогда больше не работать! Хочу ебать шлюх и никогда больше не работать! Все в порядке? Я отлично!